1 июля на дворе. Воды все меньше и меньше. Как тут рыба, если она тут... Никто ее тут не повылавливал ли? Что, воды сантиметров 20, наверное, 30. Сейчас попробуем закинуть удочку. Может, чего поймаем, посмотрим, какая рыбка у нас. Так, ловить буду на опарыша. Сам выращивал, кстати. Вижу, там камыши шевелятся, которые в воде лежат. Туда и попробуем забросить. Так что рыбу я давно уже не кормил. Ну как давно? Неделю не кормил. Ух ты! Ух ты! Потащил хорошо, засек. Ну сошел. Что-то было крупное. Либо крупный карась, либо карпик. Оп. Ленечек. Ну, лини вес не набирают по-прежнему. Лини по-прежнему худые. Вот. Смотрите, какое пузо. Карась реально жирный. Что он жрет, тут непонятно. Кормлю ж не так часто, раз-два в неделю. Последний раз неделю назад кормил. Реально жирные. Поймать бы карпика, посмотреть. Вот наконец-то и карпик. Поменял я опарыша на червя. И клюнул карпик. Ну, размер такой же, как в принципе и до этого был. Сопротивлялся хорошо. Опа. Ну, в принципе, упитанный. Такой грамм 200, наверное. Должно быть и покрупнее здесь. Попробуем поймать. Вода, кстати, да, зелененькая. Но уже такое впечатление, что она перецвела. Светлее, чем неделю назад была. Да, такая рыжая. Зелено-глиняная такая. Посмотрим, что будет дальше. Ничем я ее не обрабатывал. Еще подожду. Ну вот опять насадил червя, опять карпик клюнул сразу же. Чуть поменьше, наверное. Ну этот такой.
Так, ну в общем вот так вот. Ничего не хочет клевать больше. Карасик упитанный, хороший. Карпик, как всегда, непонятно какой он, потому как он разного размера. И непонятно, какой мне попался. Тот, который был маленький и подрос, либо он таким и был и не подрос. Будем отслеживать дальше. Воды мало, середина лета. Но этого, в принципе, следовало ждать. Но не думал, что настолько будет мало. Не видел, чтобы рыба поднималась, где-то глотала воздух. Ни разу не видел. По всей видимости, кислорода и хватает. Так, у нас по-прежнему 1 июля. Только что прошел хороший дождик, ливневый. Шел недолго, минут 10-15. Продолжает моросить мелкий дождик. Хочу пойти посмотреть. Хоть чуть-чуть воды добавилось в пруду или нет. Я еще тут начал копать возле пруда волоконавку. В сторону пруда, чтобы вода вот именно во время дождя в эти волоконавы собиралась и стекала в пруд. Ну, успел прокопать только 2 метра и пошел дождь. Если бы до пруда докопал бы. Ну вот, кстати. Да, не 2 метра, а 3 метра. И вот вода в этой волоконавке. Ну так бы, если бы докопал еще несколько метров, она бы туда в пруд бы избегала. Ну вот я планирую такого плана волоконавы сделать несколько штук здесь по участку. Потому как здесь уклончик есть небольшой, и она будет сбегать прямо в пруд. Главное их хорошо утрамбовать, чтобы вода быстро не впитывалась и успела сбегать в пруд. Так, ну что здесь? Ну, пара-тройка сантиметров добавилось. Ну это же, конечно же, мало. Зато вот таких делов понаделал дождь. Пообваливались там берега. Посмывались. Нужно будет заделать, утрамбовать. Ну, кстати, только в этом месте. Так больше нигде. Ну, несколько сантиметров воды добавилось, и то хорошо. Вот, кстати, пример волоконавы действующей уже возле дома. Вот такая дорожка, мы по ней ходим. И также она, когда идет дожди, вот собирает в себе воду, отводит от дома. Вода даже видно чистая, прозрачная. Видно, как она бежит. Журчит. Вот, вода чистая, потому что здесь постоянно ходят люди, утрамбовывая почву. Она уже настолько утрамбовалась, что воду не впитывает. Вот, и даже вот такая прозрачная. И по такой схеме хочу я сделать волоконавы возле пруда, чтобы они собирали воду дождевую и направляли ее в пруд. Второе июля 2017 года сегодня. Вот я еще одну волоконавку начал делать. Ну, не закончил ее, времени сегодня не хватает. А здесь вчерашняя волоконавка. Тоже ее немножко продлил. Вот и довел
до пруда. Так что если будет дождь, то по ней, в принципе, водичка может стекать. Правда, еще нужно утрамбовать. Опять же, не хватает времени. Это все, конечно, не закончено, это только еще ее немножко шире надо сделать, еще туда дальше. Эту тоже дальше. И сюда же подвести ближе. Еще, может быть, несколько сделаю. Но это будет позже, поэтому следите внимательно за новыми видео. Я думаю, через недельку-другую закончу этот проект, и вы все увидите. Вот. Ну, после вчерашних дождей водичка сантиметров на 5 поднялась. Этого, конечно же, мало. Ну, пока и на том спасибо. Что вот такие вот дела. Сейчас я кормлю рыбку и еду домой. Всем спасибо за внимание. Всем пока.